Достаточно тяжело начали, потому что, ну, мне кажется, не совсем были готовы. Возможно, есть уже усталость, накопилась. Без выходных работаем уже вторую неделю. Ну, в общем, во втором тайме, считаю, ребята молодцы, прибавили, видно, физически все-таки силы еще остались. И считаю, что уже во втором тайме контролировали ход игры больше сами. Ну, я считаю, что сыграли достаточно неплохо. Ну, могу сказать, что у них слева выделил бы игрока слева в нападении. Очень техничный игрок. Могу сказать, что он нам, наверное, больше всего проблем доставил. Ну, ребята молодцы, старались друг друга постраховывать, как на установке говорили тренера, сыграли поплотнее. Ну, возможно, не, в некоторых моментах, может, не успевали, но все-таки то, что мы сыграли на ноль, это ну, спасибо ребятам, тоже помогли, э, старались отрабатывать друг за друга. Сколько ты вообще за игрового времени провел в трех матчах и достаточно ли это для того, чтобы набрать определенные кондиции? В какой сейчас ты форме? Ну, потихоньку работаем. На этом сборе я сыграл первую игру за 19 Лига Чемпионовский состав и две игры потом э, играл за ю 21 Во всех играх играл по тайму. Ну, нам тренера равномерно распределяют нагрузку, все играют, э, стараются играть э, одинаковое количество времени. Подойдет подготовительный процесс к чемпионату и считаю, что, ну, считаю, что все на сборе выклад, вы, выложились на максимуме. И еще, еще у нас будет второй этап подготовки к чемпионату. Но ну, считаю, что фундамент потихоньку заложен и будем дальше уже от, от, от этого отталкиваться. Бущан, Шавковский, э, э, Артур Рудько, есть ли с ними коммуникация? Э, ну, так, конечно, смотрим, кто сколько играл, как играл. Допустим, вчера к нам приходил на тренировку Михаил Миха Леонидович. Миха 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 Александр Шавковский, Жора, все были на нашей тренировке, они тренировались на соседнем поле. Вот, работаем мы всегда вместе по одной схеме с первой командой, набираемся опыта от них, смотрим, конечно же, следим, кто как играет, что-то новое для себя, конечно, есть чему учиться и к чему стремиться.